Вот ветерок потише стал, сейчас показывает красоту. Раскрылись, висят над домом. Небо темное, поэтому голуби черные, в них пятнышки одни. Но уже садятся. Вот это вот он, я за него говорил, Никопольский. У него пера в крыле не хватает в левом. О, что это он? Разворачивается на месте. Ветерок совсем тихенький. Вот он садится. Хвост, конечно, он хорошо раскрывает.